Здравствуйте, мои дорогие, меня зовут Юля, я рада приветствовать вас на своем канале. По традиции хочу поблагодарить вас за лайки, за комментарии, которые оставляете и с такой вот нежностью пишете мне. Я просто потрясена, какие замечательные люди меня окружают. Они развиваются, они растут, они меняют свои жизни. Где-то благодаря тому, что присутствуют на этом канале, а по большей части только потому, что вы есть такие. Вы замечательные, и у вас абсолютно все будет хорошо. Я так хочу, я прошу об этом Вселенную. И очень сильно благодарю тех людей, которые оставляют финансовую поддержку для моего канала. Я безмерно вам благодарна, мои дорогие, и точно знаю, что вам вернется в разы больше. Я уверена в этом и прошу об этом Вселенную. Посмотрим сегодня расклад на тему, почему вы не вместе до сих пор, да, и что для этого нужно. Давайте смотреть. Думайте о вашем партнере. Только обещайте, что после расклада будете думать уже о своей жизни и строить именно свою жизнь. Так, почему вы не вместе? Что мне здесь показывают? Показывают прежде всего, на каком-то моменте просто перестали развиваться отношения. Все вот три аркана об этом говорят. Есть некое равнодушие в этом спокойствии, которое сейчас вы наблюдаете от человека и по отношению вообще к вам. Почему вы не вместе? Здесь что первым показывают делом, это влияние денежной составляющей на этот процесс. Сейчас у вашего партнера есть такое искушение построить такую личную стабильность. И поэтому сейчас вы буквально видите его спину. Почему вы не вместе? В отношениях есть некая загадка, некая тайна. Мужчина здесь проявляется страстным героем. Вы знаете, я тут скажу, он реально магичит на вас, девочки. Вот вы не вместе, но он понимает, что он вас как-то чем-то держит, и он знает чем. А чем ты держишь ее, дорогой? Что это за магия такая? Мне прям интересно. Секс, понятно. Так. Ну, смотрите, это я вижу прежде всего трансформация вашего разума, вашего отношения с его помощью. Это он, изучая вас, конкретно знает, на какие точки давить. В этом вся магия. Магия вот в этом жезле. Магия в этом жезле. Сексуальная магия. Замечательно. Интересно, а каким образом ты это делаешь? Вот просто в жизни, вот как ты это воплощаешь? Угу. Он как-то постиг. Да, посмотрите. Он говорит, это, скорее всего, через влияние. Я вижу, знаете, как какой-то момент пробуждения после сна. В момент пробуждения после сна, например, он с вами как-то контактирует, выходит на связь. Он, наверное, догадался, что это самый яркая часть суток, утро, когда можно влиять на подсознание, девочки мои. Что он там делает, не знаю. Он, возможно, от того, что просто здоровается, до реально как-то проявляется утром. Смотрите, у человека на подсознании девушка-императрица.
Ну, я такое, конечно, редко вижу, когда мужчина как-то магичит, но тут реально показали, что есть некая такая элемент сексуальной магии. Он устраивает какое-то волшебное утро вам. Что еще здесь? Ну, вот тут я так в этот триплет вижу. Потому что здесь именно момент пробуждения после сна. А здесь можно глубоко сказать пробуждение после сна, да, как в жизни. Вот мы пробуждаемся, осознаем что-то. Но я вижу, что здесь вот именно уровень, когда утро и есть два человека, которые контактируют именно утром. Интересно. Да, посмотрите, это завязано именно на сексуальном притяжении. Уже там машины просто какого-то прошлого века ездят, наверное, по дороге у меня. Так. Ну что ж. Интересно. Ну так а почему ж тогда не вместе? Ему этого хватает, получается? Давайте спросим не в общем, почему не вместе, да, а почему не вместе по его мнению. Почему вы не вместе? Давай пускай он скажет. Скажи, пожалуйста, мужчина, почему вы с этой девушкой, которая смотрит на тебя, не вместе? Почему вы не вместе? Так, это нам хотят сказать, что он всемильный человек. Почему вы не вместе до сих пор? Но я вижу, что нам здесь говорят, что он семейный человек, он пока зависит от семьи. Еще вариант. Вы женщина, не только императрица, вы тоже имеете семью. И семья состоит, я тут вижу по большей части, это дети его останавливают. Это дети останавливают его. А так бы он говорит, я бы уже взял свою колесницу и прикатил бы к ней. Не будем осуждать человека, подождите немножечко, сейчас все проверим. То есть тебя останавливает то, что у нее детки, правильно? Девочки, это если у кого есть дети, да? Если нет детей, здесь реально говорят вам о том, что именно его семья и его дети останавливают. Смотрите, у кого как проигрывается. А тут, по сути, может и то, и то, и то. Я не говорю сейчас о... Ну, если у кого нет, допустим, деток, да, то здесь может проигрываться его супруга. То есть тут идет два варианта. Идет два варианта. Сразу же развилочка вот такая в раскладе. А если же детки есть, он говорит о ваших детях. Хорошо. Хорошо. Это пока его сдерживает, связывает. Хорошо. Тебя, значит, останавливает наличие ее деток, правильно? И что ты будешь с этим делать? Вот давайте, знаете как, мужчина это решала, правильно? Он решает с этим что-то делать. Что ты будешь вот в данном случае делать в сторону девушки? Уповать на судьбу, как всегда. Вы знаете, он знает, что судьба все равно сведет вас, пока ему это мешает. Но в любом случае судьба вас сведет, девочки. Ну вот, значит, это временно. То есть ты хочешь сказать, что это временно, правильно? И ты будешь двигаться к девушке. Давайте вот просто поговорим с ним. Что он будет говорить? Да, он нам просто прямо ответил. Это действительно временная ситуация, которую можно победить. Семейная карта, замечательная семейная карта, одна из семейных карт, тройка пентаклей, которая говорит о том, что эта ситуация победима им, и что он может с этим справиться каким-то образом. А каким образом он будет справляться, сейчас будем узнавать. Потому что он говорит, что семья — это круто, семья — это хорошо, семья — это что-то общее дело, общее занятие. Он очень хотел бы этого. Хорошо, как ты будешь с этим справляться? Как ты будешь с этим справляться? Что ты будешь делать?
Так, но пока на расстоянии все-таки смотреть на вас, вот смотреть вдаль, не решаться что-то проявлять физически, но тут какая-то помощь идет. Он будет держать вас в своем поле зрения и также держать вас на пушке, вот как точно, как здесь вышло, типа как магия сексуальная, да, девочки? Замечательно. Расскажите, как у кого проигрывается вот этот момент магический. Каким-то образом он воздействует. Возможно, просто во снах приходит. Но я не знаю, что-то реально человечек знает, какой-то психологический прикол, которым воздействует на вас. Здесь есть это. Психология даже раскрывается в карте Луна. Здесь он говорит, что да, я буду делать это все на расстоянии, возможно, какая-то поддержка может будет. Либо это просто, я не говорю сейчас о финансовой поддержке, это, знаете, максимум. Минимум это просто его присутствие в вашей жизни на расстоянии, он будет о себе напоминать. То есть вот это и есть его вложение. Так, хорошо. Что это, я бы хотела объяснить, за вложение может быть. Просто вот он такой подарочек и все, или что это такое? Вот объясни, пожалуйста. Руки связаны, говорит, не могу ничего делать, кроме как вот просто быть. И дарить ей вот такое наслаждение в виде меня, красавчика, который сидит и ни черта не делает. Девочки, помним, что это элемент все-таки времени здесь на Земле. По сути, Вселенная где-то как-то прописала, да, уже прописано во Вселенной тот момент, когда вы должны все-таки направиться к дружке, потому что здесь выпадает колесо фортуны и движение. Движение в сторону друг друга. Движение в сторону друг друга. Вот почему вы не вместе. Не хочу долго задерживаться, потому что конкретный вопрос задала, да, давайте посмотрим все-таки вам советы. Вот что делать в такой ситуации с этим магом нашим, сексуальным магом. Он долго еще так будет делать. Что вам, как вам поступать в этой ситуации? С ним. Угу. Знаете, осторожнее с конфликтами. Вот не нужно. Посмотрите, он же такой разумный парень. Он четкий, действительно, он все может просчитать. Дайте ему действовать. Вот не нужно действовать. Вы сейчас повернитесь к нему спиночкой и работайте над своей жизнью. Будьте готовы. Вот возьмите с собой что-то. Будьте готовы, у него будет предложение какое-то, будьте готовы с ним как-то пойти в путь. Парень здесь проигрался очень интересный. Мне понравился. Девочки, отпишитесь, что это за молодой человек у вас там такой. Но здесь реально нужно быть во всеоружии. Не знаю, морально, эмоционально. Но, девочки, сразу говорю, живите своей жизнью. Здесь она отвернулась от него, живет своей жизнью, но готова с ним пойти. Готова с ним пойти. Если этот человек вам нужен, опять же, забирайте и, пожалуйста, он как только вам предложит что-то, да, если он не причинял вам боли, не причинял вам какого-то зла, ну, здесь неплохой парень мог бы тогда проиграться. Вот такие советы. Все-таки на дне колоды была и выскочила, ну. Если вариант такой, что он вам причинял боль, имейте силу воли разрушить и не пускать этого человека на вашу территорию, девочки. Справедливость всегда на вашей стороне. Вы просто можете проговорить себе: я всегда права. Если человек как-то на вас действует нехорошо, неправильно, как абьюз, модное слово сейчас, да, но это когда просто манипуляция, от мелкой манипуляции до реальных каких-то нехороших действий в вашу сторону, вот как собачка лает, это какие-то знаки у меня сегодня прям, то, пожалуйста, имейте силу воли, действительно, если разрушено это все, не пускать вот это разрушение на свою территорию.
Если есть такое. Тут не у всех это проигрывается. По сути, здесь нам говорили о человеке, который неплохо, да, настроен в вашу сторону. Вот. Но если есть такой вариант, знайте, что я всегда права. Говорите себе, я всегда права. Как бы человек не действовал на вас, не провоцировал, вы говорите, я всегда права. Заканчиваем. Держите свое сердце под замочком от такого человека, если это действительно не тот человек. А если тот, если он вам не причинял зла? Там даже собачонка на улице разозлилась, да, когда эти 3 аркана вышли. Вот заборчик выстроили, знаете, есть такие собачки-звоночки, да, либо какого-то дога поставьте рядышком и не пускайте вот 5 мечей в свой дом. Если ты придешь с 5 мечей, до свидания. Вспоминайте этот расклад, включайте на этом моменте и отправляйте во свояси. Если же человек приходит с добрыми намерениями, приносит вам счастье, приносит вам элементы, может даже жизненного какого-то восторга, да, подарки, и вы понимаете, что это ваш человек, тогда смело двигайтесь с ним по жизни. Хорошо, если этот человек не причинил вам зла, будем смотреть советы, объединение. Но поступайте мудро по отношению к себе все-таки, девочки. И здесь все равно говорят, поступайте мудро по отношению к себе. Есть элемент, когда что-то завершилось, и у человека были какие-то ошибки в жизни. Возможно, он поступил неправильно по отношению к вам. И вы понимаете это. И не принимаете это, конечно же, в свою среду, в свою жизнь. Но если вы не хотите его отпускать, отпустите все-таки, отпустите его. Отпустите, он вернется более чистым, и вы прекрасной парой можете быть. Отпуская человека, мы очищаем себя от ненужных элементов, от грязных элементов. И человек может очиститься на другой стороне и прийти уже другим. А что такое отпустить? Ну, во-первых, это убрать значимость человека в вашей жизни, максимально занизить эту значимость. Только не говорите, что это неправильно, ведь самый важный человек. Помните, кто в вашей жизни? Вы можете быть шикарной парой. И исполнять вместе мечты. Видите, все движется к этому, к новому, чистому, обнуленному. Вот так, девочки. Я закончу этот расклад. Хочу с вами попрощаться. С вами была ваша Юлия. Всего доброго. Пока-пока.